Ну что, ребят, здравствуйте, здравствуйте, приветствую. Мы продолжаем проходить Star Wars Battlefront 2. Чего, блядь? Кто не видел прошлые серии, посмотрите. По подсказке справа вверх, короче, справа верхний угол, там подсказка будет на плейлист, мы сюда проходим полностью данной игры и на прошлую серию. Вот, и ссылочка, кстати, на плейлист тоже есть с прохождением данной игры в описании, да. Интересная игрушка, интересная, захватывающая, экшоновая. Поэтому, Саш, поудобнее надевать блядик, взять, например, пить эту кушь, прям чипитик, пить или пить, воды, приятного просмотра. Мы, собственно, начинаем. Стой. Будем тут бегать, что ли? Интересно. I know this was my idea, but how are we gonna shut down that hangar? We get inside and search the wreckage for remote detonators. Найдите детонаторы. Ну ладно. Ок. They don't know we're here. Good. Stay close. Wait until I open fire. Our bombers are keeping the Republic at bay for now. Gather any equipment you can. You need to be ready when the evacuation has arrived. Taking inventory of these weapons. Look at all this wreckage. Someone laid into the underside of that ship, that's for sure. One less destroyer for the Republic fleet to worry about. One more problem for us to solve down here. No, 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 boy, so are you. Я не умею подстрелку проходить, где мы? Отстань! Щит! Щит! Блять! Блять, блять, блять. That's all of them. We got a clear path to the hangar. We just need those detonators. Не, ну это жесткая тема вообще была.
Я не... Блин, ребят, если Stealth есть, вы знаете, как я прохожу. Вот так прохожу Stealth. Вот. Вот и все. Че, кстати, на минуту подумал, что здесь есть камера, знаете, на Z нажать. Ну, на Я, русскую нажать, на клавиатуре. И камера, как в Far Cry, выскочит. Тогда я думал, что есть такая тема. Я такой, ну ладно, что. Че это? Ну, джи. Detonators here. That's not gonna be enough. Keep an eye out for more. Нах, человек. More detonators. More explosions. Time to shut down the hangar for good. TIE fighter up top. Find heavy weapons now. Woo! Bet they didn't see that coming. Выходи, выходи, выходи. Как выйти-то? F2 нахуй. Добрый вечер. Бан нахуй. Бля, погнали, короче, вот так. Мальчик, иди сюда. Бля, кто где? Straight onto the ties. An explosion that size will chain all the way through the ion engine systems. And shatter the ship from the inside out. Exactly. Detonator planted. Detonators are primed. Okey-doke. Let's get out of here. Fast. Heavy! That would be their rescue team. Just keep coming. Then just keep shooting. Watch out! Enemy heavy. Get to the ship. Lead the way. Ой, блядь, пизду вас, ребята. Не-не, я передумал. Знаешь, как это все делать? Вот так просто, погнали, все. По полям, по полям. Не так едет к нам. Слава богу, песенку поет. А ну, малыш, давай. Песня начина. Кто же песенку поет? Нихуя. Ты уже побежал без это? Читом? We should focus. He's not the mission. Del, we're approaching a distress beacon. Patch me in. Yes, Mom. This is Captain Lindsay. Our ship has crashed. Imperial walkers are cutting through the survivors. We need evac now. Heads up. Enemy ships closing in on us. TIE fighters inbound. Let's take them down. The fighter is down. Куда ты виляешь, ёпта? Да, мальчик, стой, иди. Tie destroyed. This is Commander Iden Versio, Inferno Squad. Help is on the way, Captain. Inferno! Those AT-ATs are closing in on our crash site!
Бегите, бегите, капитан, мы садимся рядом с вами. Спасибо, командир. Нас подбили на подлете к угольному хребту. Мы можем. Хорошо. Поехали, что помогать. Осталось союзников. Где мне их искать, ёбаный, блядь? Долбоёбу, где мне их, блядь, искать нахуй? А, вот эта хуйня. А, ну, let's go, ёпта. Мальчик, иди отсюда нахуй. Ой, блядь, что это? Calling Starhawk Command, requesting an orbital strike. This is Starhawk Command, Inferno, you are go for orbital. Paint your target and we'll rain fire. Orbital barrage connected. Да, спасибо, долбоеб, ты что, тут сел? А что, блядь? О, ебать, точно. Чё с ним, блядь? Поехали, нахуй. Бан, ебать, нахуй. Мальчик, ты куда идёшь-то? Я же не звали. Да иди ты нахуй отсюда, ёпта, быстрее можно. Блять, охуенно, мальчик, может ты будешь их, а это тоже? Блять, ну ты долбоёб нахуй, или да, блять? Блять, ну что это за хуйня? Ну и что это за хуйня? Блять, что это за бред нахуй ебучий? О. Ну, ладно, туда, блять. Понятно, Тима долбоёбов у меня, да? Понятно. Применяют бактер, содержащий генетический припадок, но здоровье Эйден. Хорошо. Хорошо, ок. This is Inferno Squad calling Starhawk Command, requesting an orbital strike. This is Starhawk Command, Inferno, you are go for orbital. Paint your target and we'll rain fire. Orbital barrage, here.
Orbital barrage connected. Да спасибо ты, еблан, блядь, муха ебаная, блядь. Captain Lindsay, welcome to the Corvus. Chip, help our friends to the Corvus. Got it. Everybody move! Go! Get out of here! Охуенно. На нас похуй. Thank you, Commander. Anytime, Captain. Good luck out there. Triv, back to our ships. Can we talk about that strike thing for a minute? Sure, what about it? I think that was the best thing I've ever seen.
You almost sound like you're enjoying yourself. I would never. Это было ваш отец. Он нашел нас. Да ёбан! Придется пойти через нас. Где они, блядь, едут? А вон они нахуй, я вижу. Сюда нахуй, ёпта, Вот это, чё ты там, бля, вы ёбки нахуй так летаете, блядь, долбоёбы. Спасибо, нахуй. Хуительно просто. Так, где? Где ты нахуй? Бля, ну они долбоебы летают как уебки нахуй, эти базары, блядь. Блять, ну они как уебаны летают, эти базары, блядь. Пизду нахуй вас. Блядь, ну ты уебок, иди сюда нахуй. Хули ты, блядь, улетаешь? Понимаешь, что тебе пизда, нахуй ты вот летаешь-то? Чем так летать, если я не понимаю, что им пизда, в принципе-то? Бля, ну ты долбоёб, на? Бля, такая ты долбоёб, тут ты не попадаешь по ним. Всё, блядь. Coming right for you. Hello, Aiden. Pass. I knew you couldn't pass up this opportunity. Blood. Believe me, you and Del are the least of my concerns today. There's more going on here than you understand. Вот это залупа. Бля, долбоёб. Ты что так летаешь, бля? Нельзя так летать, ты в курсе? Бля, он еблан. Он еблан. Нах ты маневрируешь, мальчик. Ты хуй, что так нельзя летать? Бля, ты долбоебина ебаная, блядь. Я по нему даже хуй попаду сейчас, понимаешь? Где он, ебланы? А вот он, блядь. А ракеты, блядь, сосут они, блядь. Да ебал я ваш рот этого, блядь, это уёбка, я ебал в рот, нахуй, честно, блядь, скажу вам. Давай, мальчик, ну. Заманеврируй, давай, заманеврируй. У меня ракета готова, блядь, давай. Нахуй сосёшь, сейчас хуй ты, блядь. Блядь, не тот вообще, блядь. Отсосёшь ты, нахуй, ебан.
Где он, уебок этот, блядь? Нахуй ты уворачиваешь, скажи мне. Бля, будем попасть просто не могу, ребят. Правда вам скажу. Просто пиздец. Да ты заебешь-то, мальчик, да. Ну ты заебал, ну нахуй ты вот так делаешь, ты понимаешь, что тебе пизда? Для чего это все? Скажи, для чего эти концерты твои, блядь? Для чего они здесь вообще нужны? Блядь, такой ты пидор, нахуй, блядь. Ну, сейчас зато ракета, нахуй. Блядь, он заебатый, блядь, друг кругами летать-то нахуй. Сука, сейчас долетаешься нахуй, тебе базарю. Просто кругами летает, блядь. Мальчик, ты успокоишься, блядь? Я сейчас нахуй просто встану на месте и буду тебя хуярить, как похуй. Я уже по этому долбою буду так просто пройтись нахуй. Своевременно, блядь. Где этот уебан в итоге-то? Где он, блядь, долбоёб? Долетался, еблан, блядь. Ругами, да, полетал? Полетал? Молодец. На порядке. Да, хорошо. I'm finishing what we started. I'm gonna get my dad. Aiden, he's not worth it. I have to try, Del. Now go. Fine. Retreat! Aiden, I'm okay, Del. I'm gonna find a way inside. You and Trip follow the next distress signal. Aiden, no way! We're coming back for you right now. No, you're not. That's an order. Droid, disable comms. Aiden, no. Я знак сделаю. Так вот. Понятно, какой. Ну, let's go. Let's go, этих ботов сейчас разъебем.
просто по кораблю бегаем, охуеть, блядь. В космосе, на, в космосе. I see him. Так не пойдет. Где эта хуйня? Где этот ящик ебучий? Подожди. Не. Хотя не-не-не, другую, давай ту, давай ту, давай ту. Хуйня. Не будь. Теперь let's go, блядь. Посмотрим, посмотрим, как эта хуйня все поведет. Ебан. Чего, блядь? Чё ты делаешь, нахуй? Алло. Я знаю, что надо делать. Короче, так брать. На, блядь.
Сейчас свечи надо делать, смотри. Скорее толпы побегут. У меня же готова тема. Понятно, нахуй. Традиционный предмет на один. Давайте, уёбки. Ну, допустим, мы добрались до сюда. You don't have to go down with it. This is a rescue attempt. I politely decline. We have to go now. Rax expects me to leave too. Чё? This is where I belong. Но это мое место. I gave my life. Я всю свою жизнь посвятил империи. Сражался за нее. Тяжело поверить, что это все. Не понял, блять. Ты увидела слабость империи, но не дала ей поглотить себя. Это сделало тебя сильнее. Именно поэтому ты уйдешь без меня. Ты заслужишь большего. Нет, не заслужу, в отличие от тебя, Иден. Ты заслуживаешь мира. Иди. Выживи. Живи. Да уж, понятно, блядь. Ой, ебать, быстрее, нахуй. Давай, быстрее, ёбана, блядь, беги. Чего не быстрее тебя? Блядь, можно быстрее. Быстрее не может она передвигаться или что, блядь? Интересно. Кто ты, блядь? Иди отсюда. О, это ты? Здорово. Так тихо. Айден. Айден. Все кончено. Мы победили. Все кончено? Ну, нормально. Чё поебите здесь, ёбза? Хватит, прекрати! Муха ебаная пришла, ой. Нормально. Дроид говорит, что ты жива. Кажется, он прав. Рад слышать. Ладно. Пошли, ты должна это увидеть. Это типа финал, все, игры.
Угу. Ну, я понял, что они выиграли. Это типа все, что ли? Просто если да, то типа очень короткая игра, это прям пиздец. А вот, много лет спустя. Что, они уже поевались, у них дети, да? Или его? Кто ты, воин? Кто ты, воин? О, ебать, я знаю его. О, здравствуйте, мы ждали вас. Конечно, пошли сюда. Хотя на мой корабль могу просто позвонить, что карта что приведет меня к Скайуокеру. Ты знаешь, как мне ее найти? Я не понимаю, о чем ты говоришь. Скажи мне, куда старик забрал ее. Вообще, с моей головы. О, мы за него играем? Нихуя себе. Ты думаешь, этот корабль защитит тебя? Чтобы уж в безопасности. Так, это не так. Хорошо. Он сказал, что ты не спрячешься нихуя. Блядь, чё он... Челик, а чё ты такой нахуй? А чё ты, блядь? Ну, хорошо, допустим. А, не могу, да, первого опять играть? Ну, охуенно. Отсюда ты начал свой путь. О, здорово, ёпта! А, это у нихуя. Да вообще уебано конкретно, блядь. О, Лорс, такая... Да пизду, блядь. Я не понимаю, о чем ты говоришь. Иди сюда, ёпта. Ой-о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 й. Тихо-тихо. Твои воспоминания так легко вскрыть. Расскажешь мне, где она? Ну, карта, короче, значит, карту. Что вы задумали, капитан? Похоже, придется импровизировать. Иден. Выпьем за адмирала Версио. Ух, нихуя у вас тут, ребятки. Солнце и погибнем. Да блять, да ебал ты нахуй. С
сука, ебучит. Ты ударишь? Я бил, ребят, он просто стоял, нахуй. Куёба, блядь. Ладно, понятно, нахуй. Конечно, надо просто бегать там, окей. Ну, не знаю, блядь. У Скайуокера будет попизже, блядь, способности. Подожди, это Дэн, это... Или Дэл, это... Аск невозможно. Идем поплачем потом. Да хули не заморозился вообще. А, все, ты бесит меня нахуй. Иден Версио склонила тебя к предательству. То, что ты думаешь, что она изменила тебя, твоя дочь изменила тебя. Где? Ну, бля, побежали на, короче, пизду все. Мальчик, я иду. Ой, блядь, что это? Что мне делать-то нахуй? Где мы путешествуем? Мы путешествуем в сказках? Пилио. Ты уже бывал здесь. Ты что-то нашел. Блядь, что за хуйня? В чем в каких-то сказках, блядь? Выбор. Люк. Ты нашел веру. Да идите нахуй, ебаный, блядь. Почему ты мне помогаешь? Потому что ты попросил. Люк. Вера привела тебя к силе. Сила привела тебя к старику. Он забрал карту, глупо было возвращаться сюда. Так они тебя и нашли. Угу. А, это чел, которому этот люк, который спас, да? Вардос. Если твоя семья раскололась. Здесь еще же еще раз я сломаю тебя. Что такое? Но! Шо? Let's go, нахуй! Пососете, блядь. Давай, нахуй. Let's go, блядь. Ребятки, вот какие-то баты сегодня. Узнали? Блядь, что ты? Ой-ой-ой-ой-ой!
Ясно. На них заморозка не просто не подействовала. Охуенно просто, ребят. Ну, ладно. Ну, ладно, блядь, что. Не подействовал, не подействовал, хуля. Hello, Ardis. И твоя семья раскололась. Если же я еще раз сломаю тебя. Ну что это за поебота, блядь? Мальчик, ты в курсе, что я тебя видел? Установим хпшку сейчас максимально с тобой и погнали. Пожалуйста, хватит, Дел. Или это отец Иден, или это отец Иден, я просто чуть-чуть не понимаю. Скажи мне, куда Лор Сантека забрал карту. Байора, он забрал ее на Байору. Не, он похож на того, кто этот, с кем она целовалась, Иден, с кем целовалась, Иден. Это может ее отец, хотя может ее отец. Я получил то, что хотел, он теперь ваш, забирается. Как дела? Избавь меня от любезности, Хаск. Мы оба знаем, чем это закончится. Не надо храбриться. Ты ведь больше не солдат. Посмотри на себя, ты трус. Ты отказался от оружия. И ради чего? Ради отцовства. Чтобы возить грузы на Корвусе. Знаешь, Шейден, может, ты предала меня, но ты делал, дал, ты подвел меня, ты. Да, с кем? Мы все меняемся, разве нет? Вот ты, например. Ты был мертвецом. А там... Это тот, с кем она целовалась. Все, понял, понял. Очевидно, Иден способна на многое, но убить меня... ей не по силам. Хаск. Гидеон. Гидеон. Умоляю. Не ищи ее. Для тебя так не кончится ничем хорошим. Прошу. Значит, проект возражения может идти по плану? Отнюдь, Глеб. Я разыскал тебя, поскольку ты уже помогла мне однажды. Мы восстановили твой дом и передали контрольную систему Genitan Security. И что взамен? Ты сорвала все сроки и позволила чужаку узнать наш план. Это какая-то ошибка, я уверяю тебя. Я прихожу перенести операцию Пелио и удвою. Нет, утрою усилия в Атланте. Что ж, я поручу своим людям следить за операцией.
А ты похороните Деламика и его команду. Но оставь Корвус. Ты же знаешь, он приведет в чем? Я на это и рассчитываю. Приведет, короче, много людей. Говорит, я на это рассчитываю. Значит, это финал, да? Был. Да, собственно, это был финальчик такой. Интересно. Вот, да, это был финал, ребят. Я оценю две серии. Ну, эту и прошлую серию соединю. Собственно, кампания пройдена у нас. Будем ли проходить возрождение? Давайте пройдем возрождение, да? Я думаю, это, ну, тоже там есть такой, типа, проект, точнее говоря, проект возрождения. Как раз таки пройдем возрождение тоже с вами, да? Там есть целая кампания такая, как сказать, типа DLC. Да уж, ну, блин, очень короткая игра, честно, довольно-таки коротенькая игра, блин, я думал, она будет подлиннее, она прикольная, ну, прикольно, довольно-таки, ну, реально заинтересовывает тебя и увлекает, тут ты в нее прям углубляешься хорошо так. Вот, очень много экшена, типа, и довольно-таки графонисто, красиво, блин, мне очень понравилось, правда. Сюжетка, углубился ли я сюжеткой? Наверное, нет, не так сильно, как хотелось бы, конечно, потому что я, во-первых, ну, не понимаю, что там происходило. Во-вторых, там все отрывками, видели, все было. Но, с другой стороны, ну, я, в принципе, понял саму, типа, как сказать, поверхность всего сюжета, понял. Вот. Но, блядь, все равно мне не хватило этого, как будто бы. Может, для этого и сделали DLC, это не DLC, это возрождение, которое есть, да? Вот, доп сюжет, скажем. Ну, DLC, наверное, да, все-таки. Вот, поэтому пойдем ее, посмотрим, что там нам расскажут. Может, там что-то будет, она может быть подлиннее, побольше. Вот. Собственно, вот такая была сюжетка у нас основная. Спасибо за просмотр, ребят. Ставь лайк, подписывайся на канал, тебе не сложно, не приятно. Спасибо за то, что это делает. Ваша поддержка мне, огромная поддержка. Реально, спасибо за то, что это делает. Реально, для меня очень ценно. Меня это мотивирует делать что-то дальше. Вот. И просто продвижение канала. Спасибо за то, что это делает. Еще раз. Спасибо за просмотр, ребят. Увидимся в следующих сериях. Давайте.